От любимых уходим мы молча, растворяясь в ночной тишине, забирая с собой только чувства, которые есть на земле. Потом будут слезы раскаяния и тихое слово «прости». Такие запоздалые покаяния уже никому не нужны. И в доме станет грустно от этой ночной тишины. Когда же наступит утро, хочется крикнуть: где же ты? Я же бреду по дороге и не вижу пути, чтобы снова к тебе прийти. Может, новую любовь мне найти. Но чувства, они как птицы, спать не дают по ночам. Ложась в холодную кровать, хочется снова тебя обнять. Я по квартире молча хожу и места себе не нахожу. Ты сидишь на кухне одна и кофе пьешь с утра. Как же стало сложно в жизни у нас с тобой. Разве такое возможно, когда тебя нет со мной? Ночью приснился сон, что снова в тебя я влюблен. И будем вместе жить, любовь друг другу дарить. Молчит телефон на столе. Грустно от этого мне. Может, мне самому позвонить и прощение у тебя попросить? Гордыня мне не дает снова тебе позвонить. Значит, будем ждать, когда вместе рассветы встречать. Любить всегда и бесконечно.